Ингушетия представит свои проекты в Турции. Об этом более подробно Юнусбек Евкуров рассказал в ходе интервью телеканалу «Россия-24». Кроме того, в беседе с журналистом глава Ингушетии отметил, что турецкие инвесторы заинтересованы вкладывать средства в регион для реализации проектов в сфере АПК и швейного производства. Также Евкуров сообщил, что уже в начале апреля большая делегация республики, в числе которых крупные предприниматели, отправится в Королевство Саудовская Аравия, где сможет представить около 18 готовых проектов. Ингушетия готова экспортировать свою экологически чистую натуральную продукцию в государства Аравийского полуострова. Речь идет о меде, фруктах, овощах. Еще до осложнения отношений с Турцией у нас довольно хорошие складывались взаимоотношения, в том числе в инвестиционной среде. Уже были компании, которые готовы были войти в республику и по текстилю, и по агропромышленным направлениям. Но с учетом вот этих осложнений это все затормозилось. Сейчас уже на новый этап, на новый уровень. И нас радует, что все-таки все стабилизировалось в этом плане. И мы после встречи с послом Турции планируем в ближайшее время на базе посольства Турции представлять инвестпортфель республики с нашими предпринимателями в том числе и с нашими предложениями для инвесторов. И буквально 2 недели назад у нас была крупная компания турецкая, в том числе желающая работать в республике в сфере текстиля, в сфере агропромышленного направления. И мы с ними тоже обсудили хороший рабочий проект. Я думаю, что опять же в ближайшее время подпишем хороший контракт. Коротко, но чуть подробнее. Текстиль – это производство? Нет, текстиль – это не столько текстиль, сколько швейное производство. Ага. Мы в этом году по линии федеральной целевой программы сдали хорошую фабрику. На первом этапе это более 400 рабочих мест с хорошим производством, в том числе и детская одежда, и специальная одежда. И мы хотим, как в рамках государственно-частного партнерства или под другим видом программы, привести туда инвестора, который повел бы с оборотными средствами это предприятие уже более такому совершенному механизму. А агропромышленный комплекс о чем идет именно? Здесь мы больше хотим вот тот опыт, который есть у турецких коллег, это парниковые теплицы, парниковое хозяйство. И в этом плане, я думаю, что они будут иметь и для себя, и для республики хороший успех. То есть те овощи, которые они будут в парниках в Ингушетии выращивать, это пойдет на стол кому? В вашем регионе или и им тоже, и туркам тоже? В том числе и им, и на экспорт, и на и по всей России, и по регионам. В России, в том числе не только овощи, не только, ну и мы и по цветам тоже, цветы тоже производят. У них есть разные схемы свои. Поэтому не только овощи. А почему туркам так интересно шить в Ингушетии, выращивать овощи? Чем вы их завлекаете, привлекаете? Ну, опять же, вопрос и с представлением определенных льгот, и хорошая нормативно-правовая база. И мы же работаем над привлекательностью региона, над том, чтобы инвестор зашел в республику. То есть вы им послабление в налогах какие-то выгодные даете? условия. Конечно, мы не планируем и не практикуем послабление в налогах, а вот послабление в земельных вопросах, там, на начальном этапе минимизировать расходы компании, то есть, а уже довести компанию до хорошего оборотного состояния, и там уже говорить о доходах в бюджет республики. А в октябре прошлого года вы были в Саудовской Аравии, там тоже встречались и с министрами, и с представителями бизнеса. Вот насколько серьезные проекты стоит ожидать, и вообще насколько серьезны перспективы вот этого сотрудничества между Ингушетией и серьезность намерений уже тем, что меня принял лично король Саудовской Аравии, его поручения, его указания, конечно, выполняются там беспрекословно. И в связи с этим была создана рабочая группа, в том числе и наша, и Саудовской Аравии, которую возглавил министр торговли и инвестиций Саудовской Аравии. И в рамках вот этого визита со 2 апреля наша делегация, это порядка 12 крупных предпринимателей, вылетают в Саудовскую Аравию, и там будут представлять республику Ингушетия. Они уже летят с готовыми какими-то готовыми проектами, там более 18 проектов. Это такая довольно серьезная сумма, пока не буду озвучивать, чтобы не сглазить. Хорошо, давайте. Довольно серьезная сумма, и мы уверены, что ряд проектов там уже найдет свое отражение. Почему? Потому что
предварительная работа по этим проектам уже шла. Но если с турками это текстиль, аграрный комплекс, то Саудовская Аравия, это о чем идет речь? Нет, с турками не только текстиль, аграрный, может быть и мебельное производство, там разные сферы есть. А Саудовская Аравия это тоже больше агропромышленный комплекс. Почему? Потому что там проблема именно в продукции сельхозпроизводства. Поэтому здесь вот именно Саудовская Аравия больше, только это направление и есть. Если в Турции мы можем и о других вещах говорить, там, о секторах промышленности, то Саудовская Аравия только вот именно агропромышленность. И уже продукция будет, соответственно, на экспорт. И вот вот для них очень важно, почему? Потому что они уже сегодня более 90% завозное, да, и для них очень сложно и важно, конечно, сельхозпродукция. Поэтому мы как раз и говорили о том, чтобы выращивать на территории республики и уже для вывоза туда, в Саудовскую Аравию. То есть вы гарантируете и качество, и, соответственно, привлекательные да, цены. Конечно, и экология, там, и все остальное. А мы с вами вот о каких сроках говорим, что с Турцией, что с Саудовской Аравией? Вот когда вот эти рабочие места уже реально появятся? Нет, я думаю, что уже, например, если брать там Саудовскую Аравию с Арабскими Эмиратами, наши поставщики меда уже поставляют продукцию туда. И в этом году большая крупная партия, в прошлом году уже процесс пошел, то есть там уже сроки. А вот именно по этому визиту, по визиту делегации, я думаю, что к концу года уже экспорт товаров от нас уже пойдет в Саудовскую Аравию. А вот уже само развитие их производств на территории республики, это, конечно, я думаю, что и 18 и 19 года. А если брать с Турцией, это тоже вот мы их тоже торопим, подгоняем на то, чтобы, по крайней мере, уже взять на управление, если мы договоримся, швейное производство, это уже в этом году. Да, а по парниковым тепличным или хозяйству тоже в этом году начать процесс. А вы можете так их оценивать про себя, насколько вот это хорошие партнеры? Я не говорю о выгодности. История хорошая, они имеют мировой бренд, поэтому они хорошие партнеры с хорошей историей. Мы же изучаем для того, А взаимопонимание просто найти? Нет, не сложно. Не сложно? Не сложно, будем так говорить. И не просто, но не сложно. Также в ходе беседы Юнусбек Евкуров более подробно остановился на развитии туризма в регионе и рассказал о проведении крупных спортивных соревнований в республике. А что сегодня Ингушетия готова предложить туристам? Ну, первое, самое главное, это совершенно не затратный, самый дешевый и самый здоровый отдых – это чистый горный воздух, великолепная… Бесплатный, да? Только оплата, там, дорога туда-обратно и все. И великолепное башенное архитектурное сооружение, природа, гостеприимство, куча вот всего, где вот можно не тратиться. Это первое. Второе, если брать там уже затратные вещи, зимой, это вот мы в этом году хорошо со снегом получилось, это и если не большие объемы, но все равно горнолыжные направления, там, кататься на горных лыжах, бассейны, там, другие виды сферы, там, культуры, отдыха, в том числе мы сейчас начали уже там реализацию проекта альпинистского лагеря, уже проводим чемпионат России уже в этом году. Первый чемпионат России по альпинизму скальному и по скалолазанию тоже в апреле-мае будет. То есть такие экстремальные виды направлений. И велобайки маршруты, и мотобайки, там, и джиперы, там, и рафтинги. Там. Куча всего. Мы создали условия, чтобы для туристов было интересно. Но продолжая чуть-чуть тему спорта, во время празднования годовщины воссоединения Крыма и России проходила регата. И ваша команда там тоже участвовала. Да. Вы лично прям принимали участие? Да нет, там это так громко сказали, что мы там первые места или вторые места заняли. Конечно, там очень сложная тема, и я впервые соприкоснулся с этим. И погода не совсем там благоприятствовала. Наверное, я-то узнал, что я что моя команда заняла первое место, когда уже закончилось соревнование. Там сложно очень определить, там в этом суматохе, там надо еще понимать эти соревнования. Но тем не менее, я правильно выполнял, наверное, команды экипажа. Там был опытный экипаж, опытные ребята. Хотя все там ребята на каждой яхте были опытные. И призеры Олимпийских игр, чемпионы мира, Европы, России. Поэтому все были опытные.
Ну, А сами повезло. вы какой вид спорта предпочитаете? Ну, разные. Я с учетом того, что и десантник, и спецназовец, и разведчик, конечно, разные. Ну, такие боевые виды спорта, и боевой самбо там, или другие виды спорта. Ну, а я так понимаю, что единоборства, смешанные в том числе в Ингушетии, очень развиты. Мы хорошо начали буквально там 6 лет назад. И здесь огромное спасибо Вадиму Феликенштейну, который возглавляет там именно М1 Челлендж. И вот с тех пор мы вот с ним контактируем, соглашение у нас, и мы проводим масштабные мероприятия. То есть соревнования крупные проходят? Да, крупные соревнования мы проводим в республике, сейчас новый дворец спорта. И у нас рекорд Гиннесса побит 3 года назад на открытом воздухе, в Среднегорье, самое большое количество зрителей. У нас такой проект «Битва в горах», это на открытом пространстве. И был момент, когда вообще даже не переставая лил дождь, ливень просто как из ведра, и все равно зрители... Вот это вот такой проект. Второй турнир – это битва нартов, непосредственно уже в Назране, сейчас это уже во дворце спорта. И третье направление, мы сейчас уже проводим такой титульный бой в апреле, где наш уже боец будет биться за чемпионский титул. Если недавно буквально Абукар Яндиев стал чемпионом, то есть пояс взял М1, но не в республике, то сегодня это уже будет в республике. Временный этап, так называемый титульный. Потом растут уже титульные бойцы, но самое главное, большое количество детей идут заниматься спортом. Да, это самое главное, согласна. Да. В общем, в Ингушетии здоровые и спортивные люди живут. Да. Павел Андреевич, я вас благодарю, спасибо, что нашли время, приехали к нам в студии. И я напомню, что гостем нашим был глава Республики Ингушетия Юнусбек Евкоров.